Всем привет, у нас обзор игры «Школьник-беглец». Акт 1 побег, акт 2 забава, акт 3 ужас. Погнали! Погнали, да, игра от разработчика Метель. Все, оказались мы в комнате. Играем, скорее всего, в ужастик, какой-нибудь хоррор. Мама, можно мне погулять? Мой друг пришел. А уроки все сделал? Да, все. Тогда неси дневник. Что это такое? Двойка? Замечание? Плохо вел себя на уроке? Баловался. И ты еще гулять собрался? Не стыдно? Бегом учить уроки! Никаких гулянок! Он сегодня не выйдет. И смотри у меня! Если увижу, что ты занимаешься чем-то другим, получишь по 1 число. Да, строгая у нас мама. Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно. Ох ты, что мы захотели. Так, все, пойдем сейчас к другу. Попробуем сбежать с этого дома. Хотя это наш дом. То ли мы плохие, такие, как сказать, сложный мы подросток, наверное, да? И либо у нас родители слишком строгие. У нас подсказка, попробуем выйти. Так мы шумим. Да куда ж ты? Батя там смотрит футбол, что ли? Так, где тут? Мама, посмотрим, пойдем, где батя сидит. Он реально у нас... Точно, реально футбол смотрит. Так, кто там играет? Если он нас увидит, то нам все. Будет не весело. Ужас! Какая-то форма валяется. Что здесь можно тоже посмотреть? Время у нас вечернее. Здесь ноутбук, что ли? О, кстати, мы можем даже открывать тумбочки. Это круто. Да не ему! Твою мать, а! Так, а мама, скорее всего, на кухне здесь. Ой, нет, не будем. Там арбуз. Вдруг она там. Так, звонок какой-то. Все, убегаем. Иду. Ну, да, мазила! Да, батя смотрит футбол. Так, что здесь такое? Порошок. Взяли порошок. Можем... Ой, Ну сколько можно? мы над мамой пошутили. Стиральный порошок. Это что, у нас просто отсек? Перед запуском насыпьте порошок в специальный отсек. Ой. А я не поняла. Чё это у тебя дверь открыта? Ой, она увидела. Гена! Давай бегом на помощь! Наш сын Так, куда мне делся? спрятаться? Мама меня ищет, надо прятаться. Все, мне хана. Хана. В машинку хоть залазь. Ну хорошо, хоть я в туалете сразу здесь поменяю подгузник и все. Да, она ищет меня. Ох ты! Ух ты, меня получишь. Сейчас батя меня будет хлестать. Ой-ой-ой. Мам, прости меня. Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было. Да, ладно, придется убираться, чё. Да не, ну просто строгие родители. Так, тут сколько... Кто тут намусорил-то так, а? Быстрее! Ой, я как будто в армию попал. Так, тут еще пудель у меня. Водички у него нету и корма нету. Так, что здесь тоже убираю. Где еще? Вроде все убрал. Нет, значит не все.
Так, я понял. Значит, у нас любое действие, которое мы делаем, мы должны за собой сразу закрывать и убирать вещи, чтобы нас не заметили. Все, мы опять оказались в комнате, мы, скорее всего, заперты. У нас порошок остался, кстати. Нет, мы не заперты. Если мы выходим, надо закрывать дверь. Так, теперь мы знаем, что нам надо делать. Пойдем звонок еще раз сделаем. Но что это нам дает, я пока не совсем понимаю. Позвонили. Ой, ужас. Иду. Ой. Так, порошок. Дети, что ли, балуются? Ну что, она уйдет? О, туалет тоже. Что мы можем? Может быть, сюда порошка добавим? Опять 25. Кстати, можно, наверное, спрятаться. Ну-ка. Нет, нельзя. Здесь швабра. Нужна ли она нам? Не нужна. Ладно, выходим. Вот же входная дверь заперта. А ключ, наверное, у мамы. Мама. Я понял, как мы должны выманить... Ой. Да кому я там нужен? Может попробовать вылезти во двор через окно на кухне? Да, мы сейчас так и сделаем. Нужно только создать повод, чтобы мама открыла его сама. Так, это у нас подсказка, значит. Бубнит. Он стоит, скорее всего, здесь. Надо бы проверить, учит ли этот балбес уроки. Ой, он сейчас пойдет проверять. Он поймал меня. Батя, ну батя. иди сюда! Попался! Давай бегом вокруг дома. 3 круга, побежал. Побежал, все, побежал. Так я что-то плохо бегаю. Не понимаешь по-хорошему, значит будет по-плохому. Ненавижу бегать. Да и мы вообще не бежим. Батя нас еще тренирует. Так, 1 круг. Давай, давай, быстрее! Я Ишь ты, точно не в армии. бездельник. 2 круг у нас. Последний круг. Не понимаешь по-хорошему, значит будет по-плохому. Молодец! Теперь быстро уроки учить. Все, опять оказались мы в комнате. Вот интересно, в следующий раз, что мы будем делать, если нас поймает он. Сразу предметы все на место, двери закрываем. Скорее всего, нам надо... Все, я понял, нам надо попасть на кухню. Сейчас что мы сделаем? Позвоним, звонок. Мама выйдет, мы спрячемся. Сейчас она пойдет к двери, а мы быстро на кухню. Ну, да, мазила. Достаточно! Так, что мы можем здесь сделать? Ключа нету? Так, подсказка же где-то была. Вот она, вытяжка, кнопка. Это дверь Нужно устроить дымовую завесу. открыта!
Так, все понятно. А я куда спрячусь? Ух ты, подлец! Куда делся? Я сейчас сюда за дверь попробую спрятаться. Все, дым пошел. Да бей ты уже! Батя все футбол смотрит. Так, меня мама ищет. Давай, вставай! Наш Да сын ты решил решил сбежать. сбежать! Меня уже ищут. Да, забавно. Не думал, что я буду от родителей прятаться. Кто в шкафчике сидит? Да нет там в шкафчике никого, тетя Мотя. Тетя Мотя мама. А, мы в прятки играем. Блин, я напугался. Третий раз уже! Ой. Так, время прохождения. Вот же, как я так облажался. Надо было быть более бдительным, хитрым, таким навыком. Что могу получить по ремня по заднице? Да, блин, это же... Как так? Мы не прошли. Ну что, заново? А мы актов можем выбрать? Так, я думал, не замечу решетку. Ну, пробуем еще раз. Да ну нафиг, чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи. Точно. Все, теперь мы уже знаем, что нам надо делать. Одну минуту! Да не ему! Твою мать, а! Все, она ушла. Теперь закрываем. Включил вроде. Ой! Как так быстро-то? Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было! Это что за прикол? Я спалился? Ну ладно. Да, забавная игра, мне нравится. И на самом деле она на прохождение нелегкая. Надо еще разобраться, что делать. Не будешь учиться, всю жизнь мести дворы будешь! Так, где-то я еще, скорее всего, не подмел. Вот эти листики надо полностью везде убирать. Смотри мне, еще раз что-нибудь натворишь, будет очень, очень плохо. Все, порядок навели. Так, какие наши действия? Может быть, осмотримся, что-то есть в комнате у нас, какая-то подсказка. Кстати, ну подсказку-то мы использовали. Мы знаем, что нам необходимо включить сейчас вытяжку. Если я буду передвигаться сидя, то родители меня не услышат. Ну сколько можно? Так, здесь что нам дает? Какой-то предмет. Ваза. Для чего она нам? Ну, давай заберем. Или нет? Может быть, надо разбить ее? Сбросить. Выйти. Так, нет. Ну, на вазу показано, что надо ее взять, я так понимаю. Сбросить, наверное, все-таки. Не совсем понятно, что с вазой делать, конечно. Может быть, мы отца так должны были отвлечь? Это шум из спальни? Ой-ой. Надо проверить. Нужно срочно где-нибудь спрятаться. А, вот здесь. Надеюсь, я ничего не забыл. Так.
А, гад! Ой, В шкафу сидишь, да? Попался! Давай быстро 20 приседаний. Раз, два, три, 4, 5, забавно. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Смотри мне. Впредь веди себя хорошо. Все, опять оказались мы в комнате. И непонятно, что нам делать дальше. Ладно, идем все-таки по первой схеме. Нажмем на звонок. Иду. Ой-ой-ой. Долго заходим. Ай! Ай! Что такое? Она вышла, что ли? Ух ты, круто. Прячемся. А, поймал. Ну, я ее, Третий кстати, раз уже. выманил. Все, на этом нас опять отлупили. Вот же, как же я так облажался. Надо было быть более хитрым. С такими навыками все, что я могу, это только получить ремня по заднице. Ну да, я согласен. Мы и получили. Попробуем еще раз. Забава. Скоро следить за разработкой. Будет вторая часть. Сейчас только побег. Ужас. Скоро тоже будет. Ну, круто. Ну что, пробуем еще раз? Нужно найти способ, чтобы незаметно свалить из дома. Сейчас попробуем более детально осмотреть все предметы, шкафчики. И вообще все, что нас окружает. Скорее всего, мы что-то упускаем. Думаю, конечно, в нашей комнате это вряд ли. Пойдем посмотрим там, где батя сидит. Осмотрим Если всю я буду комнату. передвигаться сидя, то родители меня не услышат. Так, проходим мимо. О, кстати, свет можно включить? Да, круто, свет включили. Ничто нам не мешает Да осмотреться. забейте уже. Какой-то пульт. От кондиционера, кстати. Здесь пусто. Что здесь такое? О, какая-то отмычка. Взяли, заколка. Давай, Здесь шкафчик. давай. Здесь сейф внутри. Что в сейфе? Так, отобразите название цветов. Не знаю пока. Здесь вот, кстати, вот эта тушь, возможно, это и есть подсказка цветов. А может быть, какая-то должна быть картина. Так, ваза. В прошлый раз мы ее брали. Нет, ну пока выйдем. Это что такое? Кактус. А там что такое валяется? А это просто какой-то купальник, что ли? Салфетки, какие-то резинки. Ноутбук что у нас? Нерабочий. Но надо все предметы обратно, я думаю, закрывать. Шкафчики, дверки. Потому что если мама придет, то нам не поздоровится. Опять получим ремня. Ладно, выходим. Батя все яро смотрит футбол. Ладно, мы уходим дальше. Ну! Ай, Нет. Пойдем обратно в комнату. Сейчас осмотрим свою комнату. Возможно, кстати, вот он секрет-то. Кубик Рубик. А мы можем его взять? Отобразите название цветов. Вот дурак, а. Вот она подсказка. Первое, шестое.
Надо запомнить. Первый красный. Второй зеленый. Блин, ну это же сложно. Так, первый. Мы можем нажать, нет? Красный. Так. Вот я понял. Очень интересно. Кубик, Рубик, подсказка. Надо пойти отлить. Но это нереально все цвета запомнить. Ладно. Ну, по крайней мере, мы уже поняли, что надо делать. Все, мы читаем книжку. Батя пошел в туалет. Где мама, я не знаю. Ну, скорее всего, она на кухне. О, пойдет сейчас поливать цветы, а мы пойдем на кухню. Так, ребята, подсказка насчет сейфа уже практически разгадана. Надо просто запомнить цвета. Ориентир — это кубик, Рубик. Так, а батя-то в туалете, как мы сейчас пойдем? Интересно, он вернулся обратно футбол смотреть-то? Все, мама вышла. Так, надо подождать немножко. Все, он ушел. Нужно устроить дымовую завесу. Вот я бы показал, как надо. Не знаю, я что-то устроил. Какую-то дымовую завесу. Поможет, нет? Все, я читаю книжку. Я не при делах. Кто включил телевизор? Я не включал. Неужели... точно! Делаешь вид, что учишь уроки? Я же случайно нажал на пульт. Давай, вперед из песни, да чтобы пол блестел. Ладно, прибираю, все. Ну что вы сразу-то? Надо тщательно здесь навести порядок, потому что если мы не наведем, то мы так и будем с этой шваброй бегать. Так, арбуз так и лежит. Смотри на него. Сказали же учить уроки, а он... Ну, а нам охота побегать, погулять. Я думаю, как и всем в таком возрасте. Молодец, иди к себе в комнату. Все, ладно, я пошел. Так, ну теперь мы знаем... кстати, у нас отмычка-то потерялась. Куда она делась у нас? Пойдем еще раз. Нет, туда не пойдем. Так, сейчас мы что сделаем? Ё-моё. Кстати, батя ушел. Нет, он все-таки не ушел. Скорее всего, говорит, бубнит. Он нас чуть не поймал. Сейчас устрою ему засаду. Да какую засаду? Я читаю книжку. Ты чё, бать? Я вообще пойду сегодня гулять, нет? Ой? Молодец, Да. учись. А я пойду. Давай. Все, он ушел. Так, ладно. Ну, батек, конечно. Мы не осмотрели эту тумбочку. Вдруг там что есть. О, мы еще... Вот дурак, а. Мы можем ее двигать еще даже. Нет, обратно. Обратно. И все закрываем. Кстати, заперто на ключ. А где мы ключ возьмем-то? Ладно, пойдем к бате. Нет, давай еще сейчас осмотрим эту комнату. Мы же ее тоже не смотрели. Сколько можно? Что здесь за предметы? Может быть, что-то упускаем?
Да нет, вроде ничего не упускаем. Пойдем обратно в ту комнату. Ну куда ты пинаешь, а? Вот же дебилы. Да, интересно, что там за чемпионат идет. Так, отмычку смотрим. Здесь она. У нас что, предметы теряются, получается? Куда у нас отмычка-то делась? Так, надо пойти полить цветы. О, пошла поливать цветы, мама. Сейчас мы, значит, пойдем на кухню быстро еще раз. В прошлый раз нам это не помогло. Давай! Так, мы опять устроили дымовую завесу. Сейчас пойдем на улицу. А, да ну! Он в туалет собрался идти. Мы нарвались сразу. Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было. Да. Кстати, а нам пёсель не поможет? О, а что у него там? Какой-то ключ или молоток? Не будешь учиться, всю жизнь мести дворы будет. Да, возможно, мама права. Ну, хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник! Ну все, пробуем еще раз. Если у нас не получится, то мы получим хорошего ремня. Все-таки еще раз посмотрим. У нас не могут появиться предметы? Нет, подсказка. На кухню нам показывает. Да не ему! Твою мать, а! Иду. Так, сейчас она откроет дверь, выйдет, и мы сразу пойдем. Куда ж ты? Ой, она придет сейчас. А что там такое мне показывает? Все, я попался. Ай! Сколько можно повторять? Да, опять мы получили. Да, ребята, вот такой вот был обзор. Познакомились с игрой. Конечно, не смогли мы ее пока пройти, да? Но я думаю, у нас все впереди. Кому понравилась игра, скачивайте ее, подписывайтесь на канал. И всем пока-пока и попробуйте ее пройти.